Просто лава Тримає прапор, сеньожовта бала Клава, кричу, країні роям, слава, ти, стоять, ти що стоять, ты че вже пали в таки, сотні волосер окна. Бачить другів сюди не посідав на войне просто пыть. Шок. Так розумію, що найцікавіше в цьому істори. Найцікавіше всі ці події це була все ж таки присяга людей, які готові зараз понувати кров. На мікрофоні старше. Тут випросять з ким багатьох. Унікальний момент людина.

Так і кінометрів складу свої бої. Так, проважають хлопці, які сьогодні прийняли притягу. Вони зараз у балаклавах. і я думаю, що зважаючи на те, що ворог близько. Сенс цьому є. Бачите, сприйняття людини в Балаглаві за останні місяці дуже змінилося в Україні. Скрізь. Спробуємо розпитати місцеве населення, які думки з цього приводу. Добрий день! Можна вас розпитати для ТВ? <тас> Цікава реакція, в принципі. Давайте спитаємо. Может, нам скажет. А, уважаемый, пару слов для спильной семьи, скажите? А что сказать? Ну, а вы в что отсюда километров за 30 сейчас идет бой, и снаряды рвутся? Конечно. И, а почему вы до сих пор в Мариуполе? А я здесь живу. Куда я буду идти? Ну как, то есть вы понимаете, что сейчас могут прийти российские войска там и все прочее? Будут защищаться? Будете защищаться? Конечно. А куда идти? То есть вы готовы Это стоять будет? тут до конца? Да, конечно. А скажите, вы участвуете в каком-то там добровольческом объединении? Или как вы вообще собираетесь защищаться, если не секрет? Это уже секрет. Это уже секрет. Хорошо, расспросим людей в камуфляже и в бронежилетах. Добрый день, скажите, пожалуйста, да. а что вы здесь делаете? Да, находимся здесь. Находитесь? Находимся. Находитесь. И скажите, пожалуйста, какие меры приняты батальонах Днепр для того, чтобы город спокойно митинговал за Украину? Все необходимые меры, если так можно сказать, обтекаемо. Потому как, если рассказывать все где, я думаю, что вражеские бесплотники лучше наших журналистов все знают. Хорошо, скажите, а при каких обстоятельствах вы оставите Мариуполь? Не при каких. У вас приказ не уходить. Не при каких. Нет, приказ не уходить. Хорошо, то есть вы остаетесь. Ну а вы в курсе, что километров 20 отсюда сейчас работает артиллерия и все прочее? И вы считаете, что в это время уместно сейчас митинг проводить, так надо? Нет, я считаю, что если громада города собралась и решила проводить митинг, то почему бы они не имеют права, они имеют полное право проводить митинг. То есть никакая артиллерия не должна мешать проводить митинги. Почему тут артиллерия? Артиллерия, как я понимаю, сейчас не мешает. Ну а хорошо. Выходит, То есть выходит, у нас выходит, люди выходит, невозмутимые, выходит, я, так выходит, я, так я так понимаю. А, а что должно быть? Ну хорошо. Ничего не ожидает. Спасибо. Спасибо. Ну, вы безусущая пьеса. Реально везде. На первых рядах. А, а где как вы сегодня участвовали в да, Корреспондент горит корреспондент еще одна газита. Алексей. Здравствуйте. Пишу вот как раз репортаж о митинге. Сделал несколько фотографий. Очень трогательная была сцена, с, когда новобранцев, добровольцев сначала батюшка благословлял, потом девушки вешали на них клоны. Прям такая очень трогательная сцена была. Я думаю, что этот народ невозможно победить. Так все это искренне и душевно, что прям... Хорошо, я вас вот туда представлю. Это Алексей Барановский, правильно? Алексей Барановский, это русский человек, который сейчас принял гражданство Украины. Я, я не принимаю, принимаю гражданство Украины. Паспорт у меня российский, но, собственно, душа моя вместе с Украиной. Поэтому я сегодня... Ну и вам вот скажите, мне недавно звонили корреспонденты из Германии, спрашивали, вот что делают русские люди в Украине сейчас. Вам не страшно вообще погода? Как русскому по Знаете, национальности русским паспортом? Страшно сидеть и ничего не делать, когда мир вокруг меняется. Может быть, от одного человека не так много зависит, как то есть я не Путин, я не могу повлиять на ход истории, да, и даже не Обама, да. Но если вы будете, если человек будет сидеть на диване и смотреть телевизор, то уж точно ни к чему лучшему, ни его жизнь, ни мир вокруг не изменится. Поэтому что можешь, что и делай. Можешь быть журналистом, делай стрим. Можешь быть медиком, волонтером, делай это, мне кажется, равнодушие это самое страшное, что вообще может случиться с человеком. Тут украинцы как раз такое направляют волны, короче, чего, ну не любви однозначно к Путину. Но, во всяком случае, они скандируют Путин есть. Алексей, скажите, если бы я сейчас могла своими магическими силами перенести Путина вот прямо сюда, вот что бы вы ему сказали? Я боюсь, я не успел бы ничего ему сказать, потому что тут есть много людей, которым хочется сказать более, более сильно, чем мне. Я за Путина не голосовал. Я как бы... Есть такая фишка, что люди каются, там, мне стыдно за Россию. Ну как мне стыдно? Мне... Э, Россия моя родина, но Путина я не выбирал. Э, понимаете, э, мне стыдно, может быть, за тех, кто разжигает войну между русским и украинским народом. Диванная, так сказать, сотня с одной стороны, диванные войска с другой стороны, это не очень хорошо. А нормальные люди всегда найдут общий язык, и мне кажется. Ну, как-то так. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, эта война сейчас это по национальному признаку, по государственным? кто с кем вообще воюет сейчас? Вот под Мариуполем, например. В этой войне много сторон. Есть и внутри противостояние, есть и межгосударственное противостояние. Сторон много, сил увлеченных много. И ну я не могу сказать, что я милитарист, я скорее хотел бы, чтобы каким-то образом политически это все урегулировалось, но исходя из того, как ситуация развивается, ну, не знаю. я могу, наверное, только к батюшке присоединиться, нам остается только молиться за мир в Украине. Нет, ну, я, например, я хоть думала, что вы скажете, как я, что это война по интеллектуальному образовательному цензу, можно, э, как вам сказать, распределить людей, там, которые за европейский выбор и за какой-то интеллект, и которые надеются, что придет Путин и спасет, как бы. Ну, на самом деле, везде есть разные люди. Я бы не сказал, что это какое-то разделение по культуре, по нации или по интеллекту. Интеллект это скорее некие политические иллюзии, потому что люди, живущие в Крыму, Востоке Украины они очень слабо себе представляют, что такое сегодняшняя Россия, и поэтому это скорее политические иллюзии, чем какие-то такие. Какие -то более ну, то есть, как -то сейчас иллюзия значит, будущее прекрасной Украины борется с иллюзией прекрасной России, которая знакома местному населению украинского в телевизоре. Возможно и так, но с моей точки зрения, например будущее Украины, ну, как-то более мне представляется логичным, возможно, желанным, будущее России, потому что, ну, к сожалению, то, куда двигается Россия постепенно, и с каждым месяцем, а теперь уже и неделей, все быстрее, это навевает большую тоску. Хорошо, спасибо. Это были слова русского человека Алексея, Алексея Барановского. С вами была Лидия Гужва, специально для Спинна ТВ. Я сегодня была на митинге в Мариуполе, где э, ополчение, самооборона, добровольцы города Мариуполя, которые готовы защищать свой город с оружием в руках, приняли сегодня присягу. И принимали они присяги словами молитвы украинского националиста. Это та молитва, которая используют для своей присяги, которую ну, не используют как бы грубо, которую присягают бойцы батальона Азов. И это был боец батальона Азов, который зачитывал слова этой присяги для воинов. Я еще хочу сдать краткую такую справочку по военным действиям, потому что люди постоянно звонят и пишут мне в фейсбуке, спрашивают, как тут вообще дела. Значит, докладываю. Вокруг Мариуполя и со стороны 14 поста, это левый берег со стороны Новоазовска ведется артобстрел. Значит, сам Мариуполь не страдает, тут слышны на левом берегу дрожь э, такая земли. Короче, говоря, мы такие эхо слышали мы этого артобстрела. Мы подъезжали к 14-го блокпосту, который пока не обстреливается, но части батальона Азов и Збройных сил Украины, которые были дальше по направлению Азова, э, по направлению Новоазовска, были сегодня под массированным артобстрелом. Было недопонимание с э, арт-поддержкой со стороны вооруженных сил Украины. А на данный момент есть уже раненые, и э, я не могу сказать, есть убитые, э, в батальоне Азов и в э, вооруженных силах Украины. И я думаю, вечером будет более точная картина, но одно ясно пойдет, и он и вот на данный момент артиллерии. В это время Мария Пальцевича не возмутила на площади поваленного ленина кричат мужчины